Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Литейный проспект. При входе в салон не забывайте оплачивать свой проезд и провоз багажа. Проездные билеты и банковские карты прикладывайте к валидаторам на поручни. Убедитесь, что на экране валидатора загорелся зеленый сигнал. На линии работает контроль.
Невский проспект. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — станция метро «Гостиный двор». Остановка — станция метро «Гостиный двор». Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — станция метро «Невский проспект». В салоне троллейбуса ведется видеонаблюдение. В случае совершения актов вандализма и других противоправных действий видеозапись передается в правоохранительные органы. Станция метро Невский проспект. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — Большая конюшенная улица.
Следующая остановка – станция метро Адмиралтейская. Не забывайте свои вещи. О вещах, оставленных другими пассажирами, сообщайте водителю. Остановка – станция метро Адмиралтейская. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Исаакиевская площадь. При входе в салон не забывайте оплачивать свой проезд и провоз багажа. Проездные билеты и банковские карты прикладывайте к валидаторам на поручнях. Убедитесь, что на экране валидатора загорелся зеленый сигнал. На линии работает контроль. Остановка Исаакиевская площадь. Осторожно, двери закрываются.
остановка Почтанский переулок. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка – Площадь Труда, Центральный военно-морской музей. Остановка – Площадь Труда, Центральный военно-морской музей.